Всем привет! У нас на улице вот такая вот погода. А с утра было 30 градусов жары. Представляете? Все-таки дождались мы дождя, молнии. Еще на завтра нам передают грозу. Дела в огороде у меня обстоят нормально. Вчера окучивали и удобряли чеснок, лук, редиску. Досаживали всякие, по мелочи там то сям. Впереди я вот все здесь высадила, но сзади еще на заднем дворе, там, где у меня картошка, я там еще попридержу немножечко рассаду, потому что, мало ли что. Вот, например, на завтра передают град, и как-то, наверное, я все-таки боюсь, что мою рассадку побьет. Поднялся ветер, льет дождь. Я бы не сказала, что он, конечно, льет, но все-таки как-то так. Причем ни с того ни с сего. Была жара, и быстро налетели тучи, и вот такой вот у нас получилась аномалия такая. Огурчики у меня выглядят вот так. В этом году я посадила здесь, но посадила их мало. Но посадила хорошие такие сорта. Огурец Герман. Причем какой-то фирмы там, дорогой. Вроде как его хвалят. У меня разные огурцы. Я их сажала и рассадой, и семечками просто в землю там на задах. Здесь вот эта рассада у меня 8 кусточков получилось. У меня они вот в таком вот виде. Я не думаю, что им тут плохо. Мне кажется, здесь им будет хорошо, потому что здесь и тенек, и они на глазах, знаете, вот. Потому что в прошлом году я сажала их возле шифера, и они у меня там, наверное, было жарко. Не очень-то у меня было огурцов много. В этом году вот поменяла место. Такие лунки сделала. Здесь у меня чеснок, там морковь, это та, которую мы с вами сажали осенью. Ее нужно продергивать, но у меня вчера просто не хватило сил. Я планировала на сегодня, но я когда вышла утром просто переставить поливалку, с меня уже текло. То есть очень жара, солнце печет, это ужас. Мне было не до этого. Мы вчера все обгорели, у меня Андрюшка уехал, поэтому я сейчас одна, и тем более сегодня воскресенье. Короче, не стала я сегодня ничего делать, думаю, вечером выйду. А вечером вот как раз-таки вот такая погода меня и настигла. Немножко я не успела с моркошкой, а так все нормально. Чеснок развивается, лук развивается. Знаю, есть люди, у которых чеснок намного больше, там лучше, крепче, лук там... Этот лук тоже. Нет, этот лук я сажала весной. Я сажала лук под зиму, делала такой эксперимент, я вам уже рассказывала. Не получился у меня эксперимент. Наверное, какой-то лук должен быть особенный. Не знаю, вот этот посадила весной. Рядом у меня редиска, но там половина грядки. Тоже вчера пололи, и в планах было сегодня посадить вторую партию редиски. Но вот меня погода подвела. В жару, просто было нереально. Мы дома сидели, обливались. Прям, говорю, хорошо, хоть дома прохладно. Вот, здесь еще я высадила помидоры, те, которые я прям точно знаю, что у меня здесь за сорта и виды. Потом я посадила здесь синюю капусту, раннюю капусту. Мои плачевные баклажаны, которые, наверное, не будет у меня в этом году баклажанов. Либо я куплю рассаду баклажан, мне там надо 10 кустов, либо я их выведу вообще с огорода. Я посадила рассаду свою. Наверное, она у меня какая-то была больная, что ли. Не знаю, они, у меня там все два загнулись сразу. Я и оставила на подсадку. Но что-то у меня нет настроения с ними заниматься. Баклажан что-то у меня как-то, наверное, не с руки. Никак не могу я их... Вроде бы рассада стояла нормальная, вроде бы и все было хорошо, но что-то пошло не так, скажем так. Честно сказать, я их не очень-то люблю. И мне их так много-то и не надо. Может, куплю десяток рассады, может, и совсем не буду. Посажу что-нибудь другое. И горький перец здесь я посадила. Я его и рассадой отдельно от всего,
растила. И здесь я его посадила, здесь горький перец, а на задах я буду сажать сладкий перец, потому что, ну, чтобы не опылялось. Вот хочу вырастить. Тоже у меня здесь 10 кусточков. Еще один остался лишний. Он у меня стоит в стаканчике там. Не стала его пересаживать. Ну, мало ли, может, где-нибудь там подсажу. Так, про запас. Ну, может, кому-нибудь подарю. Мои петуньки. Только 2 штучки расцвели. Через сетку я вам показываю. Очень плохо видно, но на улицу там я не выйду, потому что там он косой, дождь. Все такое. Так. Ну вот он, наверное, и прекратился. Небо стало чище. Вот. Видно, да? Ну, была молния. Я даже все повыключала дома, потому что побоялась. Дождичок хоть идет и не очень такой крупный, мелкий. Но я думаю, что все равно земле будет приятно, когда польется огород не со шланга, а, ну, естественным путем, скажем так. И картошечка наша порадуется. Да все порадуется. И зеленушка. И после этого, конечно же, все попрет, как на дрожжах. Дай бог. В этом году огород, конечно, мы большой. Он, кстати, посильнее пошел. Дождь пошел посильнее. Да, я не думаю, что он будет на всю ночь. Хотя небо, конечно, облажное, но все равно. Вот там уже, вот с той стороны, слева, вот там уже показывается просвет. А тучи идут именно оттуда. Вот. Так что вот так. Он пошел, конечно, посильнее. Польет нашу земельку, нашу. Вот, вы слышите, вы видите? Пошел посильнее. Напишите, пожалуйста, какая погода у вас в воскресенье вечером. А я пойду, потому что меня залило.